Вот внутри мы этой башни. Вот как она себя представляла внутри. Довольно большое помещение было. Вот они, красавицы, боевые башни. Смотрите, какая красота. Много разрушенных помещений здесь. Сейчас здесь идет реставрация. Очень качественная реставрация идет. Здесь восстановить, как было первоначально. Очень красивый башенный комплекс был бы. Он и сейчас красивый, но вообще, если восстановить, был бы вообще классный. Можно было не отвести. Красивый комплекс был. Большой. Жилая башня. Тоже интересная кладка была здесь. Вот она, стена идет вот отсюда полностью. Вот так. Ербут полностью. Это стена, да, была? Да. Ергали еще. Отсюда. Они были между собой Здесь, связаны. наверное, еще это было. Где-то дверь была, в ту сторону Вот. заходил. Да, Ашхант, а вот с той стороны, хатно, ступени Ашхант. Вот там склеп был один. Это, Впереди. вон там, да? Да-да, вот сзади сразу склеп. Два даже там. И второй склеп. Вот. Это тоже про этот был дверь, да? Вот вход. А, вход. Но учитывая, видишь, проем с этой стороны, то есть изначально здесь вот это окно сделано таким образом, что внутренняя часть с этой стороны. Ладно. То есть это все было между собой соединено. Связь очень. Я сейчас прошелся везде. Очень красиво И вот смотрится. те исследователи, которые здесь были, они говорят, что здесь в Лялахе даже есть какая-то инженерная мысль. Потому что вот эти три боевые башни, они перекрывают лицевую сторону. По центру находятся жилые башни. В конце сверху башенный комплекс перекрывает три полубоевые башни. И при этом три лицевые расположены таким образом,
что две закрывают эту часть башенного комплекса. Крайняя вот эта башня, которая разрушилась, она перекрывает ту сторону ущелья. То есть кольцо боевых и полубоевых башен, по центру находятся жилые башни. И при этом это все сжато таким образом. И если другие башенные комплексы как бы рассыпаны между собой, а это все сжато, как единая цельная система выстроена. Здесь даже были висячие мосты между башнями. Раньше, да? Да. А когда они последний раз Ну, по исследованию? например, здесь те, которые исследователи были еще в конце 19-го, в начале 20 века, говорят, видели еще вот остатки вот этих висячих мостов. Которые, чтобы с башни на башню можно было перейти, не сходя на землю. Ну, очень интересно строили наши предки башни. Произведение искусства. В таких тяжелых условиях строились эти башни. Высокая жилая башня. Ранее при исследовании вот этого башенного комплекса были здесь отмечены камни с петроглифами, но, к сожалению, до наших дней эти камни не сохранились. Вот широкая башня. Завалена. Вот. Тоже руины жилой башни. Большой комплекс даже.
вообще удивляешься, насколько когда строили, все было пропорционально. И углы ровные были. Прям как по линейке. Здесь склепы были подземные. Очень опасно спускаться, чтобы снять это все. Прямо под башнями были склепы. Стена здесь что-то было. Еще один склеп. Это, наверное, склеп был. Тут можно скатиться вниз. Когда снимаешь, не чувствуешь степень опасности. А когда уберешь камеру и сразу понимаешь, что можно скатиться. Вон эти склепы. Помещения, которые сохранились в руинах этого вашего комплекса. Вот еще одна боевая башня, которая в каком состоянии сохранилась. Когда-то здесь кипела жизнь. И вот тропинки, где люди ходили.
Так, ну-ка. Вот, ну-ка. Длинная стена этого башенного комплекса. Наши башни как ракеты, которые направлены вверх, готовы в любой момент взлететь. Уникальная башенная культура Ингушетии. На этом тяжелом участке земли построить такой башенный комплекс.